Всем привет! Я Незюта, и сегодня будет обзор на мою ужасу, который загрузил квартиры. Поехали! В общем, я прямиком из Вихревки. Конечно, вам не видно. Ну, это будет обзор на мою улицу через квартиру. В общем, я сейчас буду снимать свою кошку. И поехали. Кошка спит на технике. В общем, сори, кошка. Ладно, с вами я был Незюта. Подписывайтесь на канал, ставьте лайкусы. И с вами был Незюта. Всем пока.